Всем привет! Сегодня хочу показать вам свои готовые работы. Это такие вот боди, ромперы, если так можно сказать, бежевенькие. Они у меня до ВТО. Я их вязала по одному и тому же мастер-классу, только я меняла спицы и пряжу. Здесь у меня 225 метров на 50 грамм детский каприз в 2 ниточки, на спицах 3 миллиметра. Здесь у меня пряжа мериносовая, также от Пехорки, на спицах 4 миллиметра. Это размер примерно на год, это примерно, ну, на полгода, вот так вот ориентировочно, да. Ждите от меня мастер-класс через недельку, наверное. Я уже буду разрабатывать свою модель. Я буду вязать из полухлопка. Мне категорически не понравились расчеты, которые были приведены в мастер-классе в Инстаграм, потому что это самый маленький размер, который я могу связать по тому мастер-классу. Допустим, я хочу связать меньший размер, да, с такой же плотностью, но размер меньше. У меня это не получится, потому что мне просто сказали, ну вот до вот этого места они вообще вяжутся абсолютно одинаково. Только у меня они в одинаковом размере, у меня здесь отличается только плотность, поэтому она у меня ниже смотрится. А если вы хотите увеличить размер, вы просто расширяете дальше. По их мнению, это правильно. Я так не считаю, потому что ну, у маленького ребенка одного размера попа, и вот эта часть трусиков, она тоже должна быть на маленьком размере меньше, а на большом размере больше. А она получается, что она будет расширяться только вот в этом месте. Но у ребенка-то и здесь же тоже широкий подгузник. Получается, что если я буду вязать из этой же пряжи, я заберу больше, провяжу точнее большее количество рядов, там только увеличится количество рядов в высоту, здесь ширина не меняется, то у меня получается, что у ребенка будет просто выпадать на большем размере подгузник. Потому что, посмотрите, они примерно одинаковые, хотя размер как бы, ну, по высоте рядов он отличается из-за плотности пряжи. А так по количеству петель здесь все абсолютно одинаково. Видите, у меня как бы получается, что размер больше, а ширина одинаковая. Получается, что у меня очень даже легко может отсюда и подгузник выглядывать. А мне это не очень нравится, когда выглядывает подгузник. Поэтому я буду все пересчитывать. Буду делать расчеты на разные размеры, свяжу еще пару вариантов. И из вот этой пряжи, из мериносовой, я хочу связать сарафан. В этом же размере, примерно на этом же количестве петель, я хочу связать сарафан. Просто от пояса набрать и связать юбочку. Это уже будет как верхняя одежда смотреться. Это уже будет не... Это как такая, знаете, игрушка, да, нарядить ребенка, пофотографировать. Я вообще не считаю, что это какая-то необходимость. Это, в принципе, ни ребенку, ни родителям не надо. Это просто украшательство такое. Сделать красивую фотку, куда-то там пойти в этом. И то, как это носить, да. Под это нужно одеть еще один боди. Ну, я как предполагаю, с длинным рукавом, белое, да, что-то красивое. И колготки. В принципе, сверху еще можно одеть юбочку, но тогда это вообще какой смысл от этой вещи, да? Никакого абсолютно. Это чисто украшение. А если сюда связать красивую юбочку, такую, которая будет закрывать полностью трусики, это будет прекрасный вариант для девочек до 2 лет, которые еще носят подгузники. Просто одеть, чтобы сарафан у них никуда не задирался, чтобы при порыве ветра, если поднимается юбочка, а пряжа такая достаточно легкая, чтобы у них просто не было ни видно ни подгузник, ни колготочки, чтобы это все было аккуратно закрыто, да. Так, по пряже я сказала, давайте я вам скажу по расходу, по весу, сейчас я их взвешу и скажу. Расход до 100 грамм, на любой размер будет до 100 грамм расход, извиняюсь. Если будет размер меньше, будет около 50. Вот на этом, если вязать самый маленький, 50 грамм будет расход примерно, я вам сразу же скажу, потому что там и так расход маленький, на 68-74. Этот весит 80 грамм, 82 где-то так. Он у меня полностью на весы не помещается. А этот весит около 60 грамм. Ну, это еще с пуговицами. Сколько там пуговиц? Не знаю, 65 грамм он у меня весит. Так, вот у меня остаток от бежевого. Сейчас достану остатки от розового. Они у меня в кармане лежат. Вот я вязала от 2 клубков. Вот у меня остаток. Из этого еще можно связать шапочку, да? На этот же размер. Остается сколько? 30 грамм почти. Можно без рисунка связать простую шапочку на этот же размер, чтобы был у вас комплект. Так что 100 грамм хватит на комплект. В этом случае вряд ли уже хватит. Здесь можно повязку связать. Платочной вязкой можно связать повязку, я думаю. Хватит. Все, в принципе, я вам рассказала. По планам, я еще раз повторюсь, я хочу из полухлопка связать. Боди сделать свои расчеты, связать уже так, как мне нравится, рассчитать на размеры
правильно, потому что я считаю, что, допустим, до полугода я еще могу вязать здесь одинаково, но после полугода надо расширить хотя бы на 2 петельки, чтобы чуть-чуть было пошире. Я лично так считаю, в Инстаграме так не считают. Буду вязать. Моей кукле, конечно же, вот это огромное, и у меня там 50-56, поэтому я сейчас буду рассчитывать на 50-56. Это я просто тренировалась. Я в этом абсолютно не разбиралась, пока не связала второй. Сейчас я уже чувствую в себе силы, чтобы вязать уже по своим меркам, делать все свое. В принципе, мне и этот бодик абсолютно не мешают, и этот размер также нужен. Но мне лично для себя нужен еще 50-56 связать. Поэтому я побежала делать расчеты, всю красоту эту соображать. И, наверное, недельки через 2 я к вам вернусь с мастер-классом. Всем спасибо за просмотр, всем пока.